अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين जमात अहमदिया की मुखालफत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अफराद जमात पर मुखालिफीन जमात की तरफ से किए जाने वाले Хазур говорит, противодействие и жестокость противников нашей общины और ना ही не является чем-то новым. अम्बिया की जमातों की मुखालफत कोई नई बात है। И также это не является чем-то новым для всех общин пророков. सब शयातीन इकट्ठे होकर ये मुखालफत करते हैं। Все шайтаны вместе оказывают противодействие общинам пророков. अवामुन्नास के सामने अजीब गरीब Так называемые богословы рассказывают простым людям лживые вещи उनके मानने वाले и подстрекают их против общин пророков и разжигает огонь ненависти. भड़काते हैं। नफरतों की आगें Всевышний Аллах в Священном Коране изрекает, что каждый посланник Аллаха подвергался этим противодействиям, कुरान करीम में и ни одного посланника Аллаха не миновало это противодействие. कि हर रसूल की मुखालफत होती है, कोई नबी नहीं जिसकी मुखालफत न हुई हो। अम्बिया से Всевышний Аллах в Священном Коране изрекает: «Итак устроили мы для каждого пророка врагов, डालने की дьяволов из числа людей и джиннов. Одни из них внушают другим по золоту слов для обольщения. चीज नहीं जिसका जमात अहमदिया को सामना है। अल्लाह ताला कुरान करीम И сегодня эти слова подтверждают свою истинность. एक जगह फरमाता है कि वह कज़ाले का И в наше время так называемые богословы обманывают людей и приписывают обетованному Мессии мир ему и его общине такие вещи, जूही बाज़ों которые полностью не соответствуют действительности. औले गुरूरा और हमने इंसानों और जिन्नों में से И они насмехаются над обетованным Мессией мир ему, так, как сказано в Священном Коране. उनमें से बाज़ को मुलम्मा की ही बातें धोखा देते हुए वही करते हैं, यानी धोखे वाले ख्यालात लोगों के दिलों में डालते हैं। अल्लाह ताला की ये बात आज भी सच है। И предыдущие противники пророков также насмехались над ними. दीन के नाम पर धोखा देते हैं और धोखा देते हुए Одним словом, эти противодействия и издевательства увеличивают веру истинного мусульманина Ахмади. मुख्तलिफ जगहों पे हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम और आपकी जमात की तरफ ऐसी बातें मंसूब की जाती हैं जिनका कोई वजूद
हकीकत से कोई वास्ता Но есть и такие люди, которые говорят, они против нас совершили очень много жестокостей, и мы должны отвечать, до каких пор мы можем терпеть эти жестокости. लोग जो जमात के बारे में करते हैं И хотя таких людей мало, но они есть. का इस्तेहज़ा И посредством таких слов они отравляют умы молодежи. ताला ने कुरान करीम में बयान Они говорят, для избавления от этих мучений и издевательств нам надо использовать те вещи, которые используют мирские люди. किया जाता है, मजाक भी उड़ाया जाता है। Но эти слова являются словами невежественного человека, и эта мысль очень ошибочна. मुखालफत और हमें तकालीफ देना एक हकीकी सच्चे अहमदी के लिए के ईमान Эти люди забыли, что представляет собой основное учение обетованного Мессии мир ему, и чего он желал от нас. जो कहते हैं कि अब हम अहमदियों पर जुल्म की इंतहा Такие люди под предлогом проявления сочувствия хотят создать разногласия в общине. सख्ती से देना चाहिए। По мере развития общины противники используют новые методы для оказания ей противодействий. एक दो चंद एक हों, बाद ऐसे Всевышний Аллах обещал обетованному Мессии мир ему поддержку и победу, но Он одержит эту победу посредством любви и посредством мольбы, तालबात मनवाने а не посредством жестокости. अपनी आज़ादी के लिए दुनियावी तरीके अख्तियार Обетованный Мессия мир ему снова и снова объяснял нам, что гибель врагов и развитие его общины будет происходить посредством молитв, सोच है। иншаллах. या तो ऐसे लोग Поэтому мы должны припасть к порогу Всевышнего Аллаха, कि हमारी создать в себе богобоязненность и поступать согласно учениям обетованного Мессии мир ему. मसीह हमसे क्या चाहते हैं? अपनी जमात को इन सख्तियों और तकालीफ को बर्दाश्त करने के लिए क्या नसाए फरमाई हैं आपने, या फिर हमदर्द बनकर ऐसे लोग जमात में तफरका पैदा करना चाहते हैं? जो जो जमात बढ़ती है, मुखालफिन मुख्तलिफ ज़रियों से हमले करते हैं, मुख्तलिफ तरीके आजमाए जाते हैं, हो सकता है यह भी एक तरीका हो। अल्लाह ताला ने हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम से फ़तह, नुसरत और तरक्की के वादे किए हैं, लेकिन सख्ती का जवाब सख्ती से देने से नहीं, बल्कि प्यार और मोहब्बत और दुआओं की तरफ तवज्जो करने से। और यही बात आप अलैहिस्सलाम ने Обетованный Мессия мир ему был принцем мира. Он с первого дня сообщил, что идти по его путям нелегко, दुआओं से होनी है। и идущие по ним люди будут сталкиваться со многими трудностями. अपनी हालतों को Им придется убить страсти своей души, придется испытать потерю имущества, чести и жизни. अल्लाह ताला के आगे झुको। И по милости Всевышнего Аллаха, ये माऊद ने члены общины жертвуют всем на этом пути. अमन का शहजादा बनकर आना था और आया। आपने तो अपने मानने वालों को पहले दिन से ही कह दिया था कि मेरे रास्ते आसान रास्ते नहीं हैं, इनमें बड़ी सख्तियां हैं। यहाँ जज्बात को भी मारना होगा और जानी और माली नुकसान को भी बर्दाश्त करना होगा। अल्लाह ताला के फजल से अफराद जमात इस राह में हर किस्म की कुर्बानी करते चले जा रहे हैं। और जैसा कि मैंने गुज़श्ता खुतबों में जिक्र भी किया था कि मुझे लिखते हैं कि दुश्मन के हमलों से हम डरते Как я рассказал в своих предыдущих проповедях, члены общины пишут мне, मजबूत हो रहे हैं। мы не боимся своих врагов, напротив, наша вера только возросла. ऐसी बात करे Но если какой-то человек говорит то, что противоречит учению общины, पैदा करने वाली это создает смуту, और दुश्मन и это дает возможность противникам создавать смуты. अपने खिलाफ Особенно быстро такие вещи распространяются по WhatsApp, в Твиттере и на Фейсбуке. जबकि ऐसी बातें व्हाट्सएप Одним словом, мы всегда будем поступать согласно учению, या किसी और мы никогда не будем отвечать на жестокость врагов,
жестокостью. बस हम तो И мы не будем выступать против государства. अमल करते आए हैं। Мы достигнем всего посредством оружия мольбы. И всему этому научил нас обетованный Мессия мир ему. Он сказал, что если мы хотим обрести любовь и поддержку Аллаха, то мы не должны отвечать на жестокость врагов жестокостью. नहीं करने और ना ही हुकूमतों से हमने Напротив, мы должны проявлять терпение и возносить мольбы. मुकाबला दुआओं के हथियार से, जैसा कि मैंने В одном из своих писаний वसलाम обетованный Мессия мир ему написал в начале стихотворения на языке фарси, перевод которого следующий. को हासिल करना है। «О мой любимый, без искренности и праведности невозможно достигнуть высокого духовного статуса. बल्कि Станьте чистой и блестящей каплей, потому что жемчуг образуется от чистой капли. तभी हम कामयाबियों को О мои друзья, после присоединения к этой общине, इस्लाम пусть Аллах даст возможность вам и мне совершать такие деяния, которые вызывают Его довольство. एक फारसी का शेर पहले फरमाया आपने कि अजीज Сегодня вы малочисленны, и люди смотрят на вас взглядом презрения. И настоящее время является для вас временем испытания, согласно тому обычаю, который начался со времени появления религии. फरसिद के मुकाम हासिल नहीं होता। साफ और शफाफ कतरा बनो ताकि वही है Со всех сторон враги будут подвергать вас испытаниям, чтобы вы споткнулись, и они будут подвергать вас мучениям. कि मेरे दोस्तों Вы услышите много плохих слов, बैत में दाखिल и всякий, кто подвергает вас мучениям посредством руки или языка, будет думать, что этим он оказывает поддержку исламу. आज तुम थोड़े हो और तहकीर की नज़र से देखे गए हो और एक इब्तिला का वक्त तुम Большинство людей слушает своих богословов, и эти богословы внушили им, что оказывать противодействие Ахмадияту является поддержкой ислама. तुम ठोकर खाओ और तुम हर А затем обетованный Мессия мир ему изрекает: तरह तरह की बातें तुम्हें सुननी «На вас будут обрушены некоторые небесные испытания, чтобы вы были подвергнуты испытаниям всякого вида». कि इस्लाम की Помните, что вы живете в такое время, когда путь к успеху не находится на использовании сухой логики или в ответе насмешка на насмешку, или в ответе бранью на брань, потому что если вы будете использовать такие методы, то ваши сердца ожесточатся, и у вас останутся лишь слова, которые не нравятся Аллаху. आपने फरमाया Аллах проявляет отвращение к таким вещам. कि इस्लाम की हिमायत कर Одним словом, फरमाते हैं вы не должны поступать так, чтобы на вас обрушились два проклятия. ता तुम हर तरह Одно от Бога, второе от людей. सो तुम इस वक्त सुन रखो कि तुम्हारे फतहमंद और गालिब हो जाने की ये राह Таким образом, мы должны поступать согласно тому учению, которое нам дал обетованный Мессия мир ему. करो या गाली के मुकाबले पर गाली दो क्योंकि अगर तुमने Мы не должны отвечать бранью на брань तुम्हारे दिल и отвечать смутой на смуту. और तुम में से И мы не должны сами осуществлять правосудие. जिनसे खुदा ताला नफरत करता है और कराहत की नज़र से देखता है सो तुम ऐसा ना करो कि अपने पर दो В लाख Пакистане сейчас сложилась такая ситуация, что закон не защищает нас, и они всегда помогают тем, кто совершает против нас жестокость. इस तालीम पर अमल करना है Судьи не выпускают мусульман Ахмади под залог, потому что они бессильны перед богословами. हमें दी है हमने Богословы отправляют судьям сообщение: गालियों का जवाब если ты выпустишь этого мусульманина Ахмади под залог, साथ का जवाब то ты сам будешь отвечать за последствия. और कानून И большинство судей боится их, и они затягивают рассмотрение дела, не вынося решения. में तो अगर हम Одним словом, у нас остается только один способ решения – это вознесение мольбы, потому что сейчас нам не помогает ни закон, ни государственные органы. जालिम का साथ Поэтому обильно возносите мольбы. मजलूम अहमदी असीरान की जमानत भी इस वजह से नहीं ली जाती कि अदालतें मौलवी के सामने बेबस हैं अदालत के बाहर खड़ा मौलवी अदालत को पैगाम भेज देता है Обетованный Мессия мир ему изрекает:
Между мольбой и ее принятием есть промежуток времени. И иногда в это время человек подвергается испытанию за испытанием. तरीके दे देते हैं И иногда эти испытания бывают такими тяжелыми, что буквально ломают хребет, ना спину человека. करने वाले इदारे Но человек с доброй природой, проявляющий стойкость, ना ощущает аромат даров своего владыки даже в период этих испытаний и трудностей. И он смотрит на происходящее взором глубокой мудрости, и после этого к нему приходит помощь Аллаха. Секрет таких испытаний заключается в том, что у человека появляется большая страсть в мольбах, इस्लाम फरमाते हैं потому что чем большее волнение он испытывает и более страждущим он становится, тем больше увеличивается вероятность принятия его молитв. सा औकात इब्तिला पर इब्तिला आते Так что не надо отчаиваться и проявлять нетерпение, и не надо плохо думать об Аллахе. देते हैं मगर मुस्तकिल मिजाज सईदुल फितरत इन इब्तिलाओं और मुश्किलात में भी अपने रब की अनायतों की खुशबू सूंघता है और फरासत की नज़र से देखता है कि इसके बाद नुसरत आती है। इन इब्तिलाओं के आने में एक सिर ये भी होता है कि दुआ के लिए जोश बढ़ता है, क्योंकि जिस कदर इस्तिरार और इस्तिराब बढ़ता जाएगा उसी कदर Одним словом, все обещания Всевышнего Аллаха, которые Он дал обетованному Мессии мир ему, правдивы. И не надо плохо думать об Аллахе. रोएगा चिल्लाएगा Всевышний Аллах, несомненно, слышит все мольбы. Каждый из нас должен сделать самоанализ, достиг ли я того уровня духовности, которого желает от меня Всевышний Аллах. और बेसब्री और बेकरारी से अपने अल्लाह Не являемся ли мы такими, кого привлекают мирские средства? बस ये है Мы должны быть теми, чья душа смягчается пред Аллахом. इन अल्लाह ताला И мы должны довести уровень своей духовности до такой степени, वादे на которой Всевышний Аллах принимает мольбы. और यकीनन अल्लाह ताला Поистине, только Аллаху известен уровень духовности человека. अपना जायजा लेना चाहिए। Но мы должны стремиться достичь этого уровня. Никто не может утверждать, что он уже достиг этого уровня, но его мольбы не принимаются. Наше дело только продолжать возносить мольбы с терпением и сохранять прочную связь с Богом. के उस मयार पर ले गए हैं। Тот, кто проявляет терпение, не получает убытка. इन मयारों को सिर्फ अल्लाह ताला जानता है, В Пакистане большинство членов общины проявляет терпение, इसलिए कोई कह नहीं सकता и они возносят мольбы, и их вера очень крепка. हमने ये मयार हासिल कर लिए हैं, फिर भी कुछ हासिल То, что нам надо отвечать жестокостью на жестокость, говорят только те люди, которые находятся не в Пакистане. क्योंकि मयार अल्लाह ताला पे तो Если мы хотим оказать помощь своим братьям, то нам надо создать прочную связь с Богом. ताला के दामन को पकड़े रखना है। अगर कोई भी हम में से Обетованный Мессия мир ему в одном месте изрекает: तो अपना नुकसान करेगा, если кто-то обронит нас, то мы будем жаловаться Аллаху, а не какому-то мирскому суду. उनकी अक्सरियत तो Сострадание человечеству является нашей обязанностью. Мы должны проявлять сострадание к людям, даже слыша брань. और जो दूर बैठ Одним словом, каждый из нас должен анализировать себя, बचे हुए हैं, поддерживает ли он прочную связь с Богом, बातें भी कर, проявляет ли он терпение или нет. बस उनको भी चाहिए Это является признаками веры. से हमदर्दी है। О том, что идти вместе с обетованным Мессией мир ему нелегко, он говорит следующими словами. अलैहिस्सलाम Так что если кто-то не хочет идти по моим стопам, пусть расстанется со мной. हमारा शिकवा खुदा की जनाब Откуда я знаю, сколько впереди еще наводящих ужас чаш и тернистых равнин, которые я должен преодолеть? Зачем людям с уязвимыми ногами разделять со мной страдания? बस हम में से हर एक को चाहिए Мои не могут отделиться от меня ни по причине страданий, ни по причине людских кляуз, ни в результате небесных испытаний. सब्र और दुआ के दामन Те же, кто не мои, напрасно заверяют в дружбе, потому как скоро они будут отсеяны от меня, и им станет еще хуже, чем было ранее. Можем ли мы расстаться по причине какого-либо испытания со стороны нашего дорогого Господа? Нет, никогда, но лишь с помощью Его милости и милосердия. मुझसे अलग हो जाए। Итак, пусть уходят те, кто хочет уйти, कौन कौन से होलनाक с катертью им дорога. और
Однако пусть имеет в виду, что если после сомнений и разрыва они снова в какое-то время обратятся, в глазах Аллаха обращение это не будет иметь такого достоинства, который обретают верные люди, потому что клеймо сомнений и предательства есть клеймо значительное. Затем обетованный Мессия мир ему говорит о том, что уровень богобоязненности верующего человека очень высокий. И верующие противостоят злу, несмотря на те мучения, которым они подвергаются их врагами. И они не обращают внимания на эти мучения и прощают эти жестокости врагов и не распространяют смут. И они всегда бывают распространяющими мир. Обетованный Мессия мир ему изрекает: помните, что в сердце верующего человека не бывает зла. И чем больше увеличивается богобоязненность верующего, тем больше ему не нравится причинение зла. Сострадание увеличивается вместе с развитием богобоязненности. Он не любит наказывать и причинять зло. Мусульманин не может быть злопамятным. Да, другие народы могут быть злопамятными, и они не забывают зла и всегда стремятся отомстить. Но мы наблюдаем, что бы ни делали наши противники против нас, чтобы причинить нам зло, в какой-то степени они преуспели в этом, но, несмотря на это, мы готовы простить тысячи их ошибок. Одним словом, помните, те, кто связан со мной, относитесь с сочувствием к каждому человеку, независимо от того, какой религии и какому народу он принадлежит. Делайте добро всем, не делая различия между людьми. У других мусульман сейчас нет лидера, и по этой причине между ними существует разногласие, и они удаляются от богобоязненности. Но нам, мусульманам Ахмади, Всевышний Аллах даровал руководителя в лице обетованного Мессии мир ему. Каждое наше деяние должно основываться на богобоязненности. Мы должны уберегать себя от вспышек проявления эмоций. Мы должны проверять свои сердца, сколько в них богобоязненности. Говоря о том, каковы истинные признаки богобоязненности, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: истинная богобоязненность и невежество не могут сочетаться в одном человеке. Истинная богобоязненность несет в себе такой свет, о котором Всевышний Аллах сказал: «О, вы те, которые уверовали, если вы будете бояться Аллаха, Он устроит для вас развлечения и удалит Он от вас злые дела ваши, и устроит Он вам свет, с которым вы пойдете». Эти слова Всевышнего Аллаха означают, что если вы, о верующие, будете стойкими в своей богобоязненности, и если ради Аллаха вы обретете качество богобоязненности, то Всевышний Аллах устроит различие между вами и другими людьми. И это различие будет заключаться в том, что вам будет дарован такой свет, с которым вы будете идти по всем вашим путям. И этот свет проникнет во все ваши дела, слова, способности и чувства. Свет будет и в вашем разуме, свет будет даже в ваших предположениях, свет будет и в ваших глазах, в ваших ушах, в вашем языке и в вашей речи, и в каждом вашем движении, и каждом вашем состоянии покоя. И те пути, по которым вы будете идти, будут освещены этим светом. Коротко говоря, все ваши пути силы, способности и пути ваших чувств будут наполнены светом. И вы будете ходить, излучая свет с головы до пят.
जैसा कि अल्लाह जल्ल शानहू फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तत्तकुल्लाह यजअल लकुम फुरकानन व युकफ्फिर अन्कुम सय्यिआतिकुम व यजअल लकुम नूरन तमशून बिह। यानी ऐ ईमान लाने वालों, अगर तुम मुत्तकी होने पर साबित कदम रहो और अल्लाह ताला के लिए इत्तिका की सिफत में क़याम और इस्तिहकाम इख्तियार करो, तो खुदा ताला तुम में और तुम्हारे गैरों में फ़र्क रखता है। Одним словом, если мы проявляем свои эмоции, не пользуясь своим разумом, то это не является богобоязненностью. तमाम राहों में चलोगे, Если наши деяния не соответствуют учению ислама, то это не является богобоязненностью. हर अमल Если посредством наших деяний и слов не проявляется свет Аллаха, то мы должны беспокоиться о своей богобоязненности. नुमाया तुम्हारे तमाम अफ़ाल और Если в трудных ситуациях мы не поступаем согласно учению обетованного Мессии мир ему, то в результате мы удаляемся от света, который мы должны получать благодаря подчинению обетованного Мессии мир ему. तुम्हारे कानों और तुम्हारी ज़ुबानों और तुम्हारे बयानों Одним словом, мы должны проанализировать себя, каков уровень нашей богобоязненности. Достигли ли мы того уровня богобоязненности, на котором человек видит свет Аллаха? Достигли ли мы того уровня богобоязненности, на котором Аллах принимает мольбы? तुम्हारे हवास की राहें Принимать мольбы является делом Всевышнего Аллаха. Но мы должны быть уверены в том, что скоро придет помощь и поддержка Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах дарит нам новые страны, и Он делает все ради нашей пользы, иншаллах. सोचें Если мы будем делать что-то без этого, то мы ничего не добьемся. और तुम सरापा नूर Перед нами есть пример мирских организаций, которые были образованы государствами, потратившими на них миллионы долларов и фунтов, दूसरों की तरह но кроме жестокости они ничего не получили от этих организаций. तकवा नहीं। Эти организации отнимали у них какую-то часть страны, но потом они все теряли. Они оскорбляют имя ислама. अगर अल्लाह ताला के नूर का इजहार नहीं Никто не называет их служителями ислама. तकवा की फिक्र Служение и распространение ислама предопределено посредством обетованного Мессии мир ему и его общины. करने के इमाम की И мы сможем это сделать только тогда, когда мы будем следовать по путям посланника Аллаха мир ему. В ином случае, сколько бы мы ни расходовали мирских средств, мы ничего не добьемся. बस हमें पहले Но если мы создадим в себе богобоязненность и страх пред Аллахом и будем обильно возносить мольбы, हो चुके हैं। то нам будут дарованы, как это обещано в Священном Коране, сила и свет, которым никто не может противостоять. Всевышний Аллах в Священном Коране изрекает: और हमारी दुआएं «Воистину наиболее почитаемый из вас у Аллаха, наиболее богобоязненный из вас». जो एक सही दुआ करने वाले की चाहिए लिए चाहिए Разве Всевышний Аллах говорит неправду? अल्लाह ताला चाहता है С одной стороны, Всевышний Аллах называет богобоязненного наиболее почитаемым, а с другой стороны, мирские люди унижают его, и Всевышний Аллах, безусловно, прав. और अल्लाह ताला ही हमारे लिए Да, это правда, что пророки и их общины сталкиваются с притеснениями своих противников, но, как сказал обетованный Мессия мир ему, करना चाहते हैं их противники всегда терпят поражение. तो कुछ नहीं मिलेगा। Когда бы их противники не оказывали противодействия, общины еще больше развивались. जो इस्लाम के Враги совершали внешние и внутренние атаки на общину, но, несмотря на это, община всегда развивалась. हुकूमत कायम करना चाहती हैं В настоящее время община существует уже в 209 странах. जुल्म И если притесняются местные общины в одних странах, то Всевышний Аллах дарует развитие общины в других странах. तो भी हाथ से निकल गए। Всевышний Аллах говорит, что Он сделает наиболее почитаемыми тех людей, у которых есть богобоязненность. हम इस्लाम को बदनाम कर रहे हैं। इस्लाम की खिदमत И разве Всевышний Аллах оставит того, кого Он сам не спаслал? और इस्लाम की इशाअत अब मुकद्दर है हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के ज़रिए से और आपकी जमात के ज़रिए से, और ये इसी सूरत में मुमकिन है जब हम अल्लाह ताला के भेजे हुए इस फरिश्तादे के नक्शे कदम पर चलें। वरना दुनियावी लिहाज से हम जितनी कोशिश कर लें, ना हमारे पास ताकत है, ना वसाइल हैं कि हम
कुछ हासिल करें, लेकिन अगर हम तकवा पैदा कर लेंगे, अगर हम अपने दिलों में अल्लाह ताला का खौफ पैदा कर लेंगे, За прошедшие 125 лет мы уже многократно видели проявление помощи и поддержки Всевышнего Аллаха. तो जैसा कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने И сегодня Всевышний Аллах тоже не оставит свою общину без помощи и уважения. जिसका कोई Но, как сказал обетованный Мессия мир ему, для этого есть условия, का ये फरमान भी है постоянная стойкость и твердость стоп. Если мы будем крепко держаться за Аллаха, то мы увидим, как гибнут наши враги. Иншаллах. मुत्तकी। तो क्या अल्लाह ताला गलत कहता है? एक तरफ तो वो मुत्तकी को मोअज़्ज़ज़ कहे और दूसरी तरफ दुनिया वालों के सामने उन्हें जलील करके छोड़ दे? यकीनन नहीं। ये ठीक है कि अंबिया और उनकी जमातों को दुनियादारों की मुखालफत का सामना करना पड़ता है, जिस तरह के हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने खुद बयान फरमाया। मगर क्या हर मौके पर दुश्मन खुद खाइब व खासर नहीं हुआ? क्या हर एक जो जमात की तरक्की में रोक डालने के लिए खड़ा हुआ, या हर रोक जो जमात की तरक्की में डाली गई, इससे जमात मज़ीद फैली और फूली नहीं? अंदरूनी हरबे भी मुखालफिन ने आजमाए, बैरूनी हमले भी, लेकिन जमात तरक्की की शाहराहों पर कदम मारते हुए Обетованный Мессия мир ему изрекает: नफूस करती है। если ваша жизнь и ваша смерть, и каждое ваше движение, и ваша мягкость, и ваш гнев будут только ради Бога, и в периоды горечи и бед вы не станете испытывать Бога, и не разорвете с Ним связь, но будете двигаться все дальше и дальше по пути, ведущему к Нему, जो तकवा में बड़ा हुआ тогда истинно говорю вам, вы станете особенным народом Бога. जिस शख्स को Вы тоже люди, как и я, человек. और गुज़श्ता И тот же самый Бог, который является моим Богом, является и вашим Богом. दाद देख रहे हैं Так что не дайте тщетно пропасть задатком святости в вас. जमात को, Если вы полностью склонитесь к Богу, то знайте, что в соответствии с волей Бога вы станете богоизбранным народом. जैसा कि हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, Поселите в своих сердцах величие Бога и свидетельствуйте о Его единстве не только языком, но и действиями. И тогда Бог тоже окажет вам свою благожелательность и благосклонность. दुश्मन की खाक उड़ते भी Одним словом, нам надо преобразовать себя, а те, кто проявляет слабость, должны исправить себя, и они должны совершать благие деяния. और तुम्हारी हर Только Аллаху известно, кто лучше в Его глазах. Всевышний Аллах не желает видеть нас стоящими на одном месте. खुदा ताला के लिए हो जाए, Никто не должен думать о себе, что он достиг большого развития в совершении благих деяний. ना किसी Каждый должен стремиться повышать уровень своей богобоязненности. ताला की रज़ा हासिल करने के लिए, Обетованный Мессия мир ему в одном из своих писаний изрекает: और हर एक तलखी और मुसीबत Бог, обратившись ко мне, сказал, чтобы я сообщил своей общине, что те люди, любимые Богом, которые уверовали, आगे कदम बढ़ाओगे, и к их вере не примешано ничего мирского, и она не запачкана лицемерием и трусостью, и не лишена повиновения ни на одном из уровней. और वही मेरा И Бог говорит, что это те люди, которые утверждены на истине. कुव्वतों को ज़ाया मत करो। अगर तुम पूरे तौर पर खुदा की तरफ झुकोगे तो देखो, मैं खुदा के मंशा के मुवाफिक तुम्हें कहता हूँ कि तुम खुदा की एक बरगुज़ीदा कौम हो जाओगे। Одним словом, अज़मत अपने दिलों нам надо следовать по стопам праведности для того, чтобы мы одержали победу, которая обещана Аллахом обетованному Мессии мир ему. भी अमली तौर पर अपना लुत्फ़ व एहसान तुम पर ज़ाहिर करे। Время испытаний, несомненно, скоро закончится, но чтобы оно закончилось быстрее, нам надо увеличивать уровень своей богобоязненности. जायज़े लें। जो अपने आप को बेहतर समझते हैं, वो भी नेकियों में बढ़ने के Всевышний Аллах, несомненно, установил эту общину для того, чтобы ислам одержал верх над всеми остальными религиями. Всевышний Аллах обещал обетованному Мессии мир ему, что его община будет развиваться
и ни одна мирская сила не сможет уничтожить ее. नहीं किसी को होना चाहिए कि मैं Обетованный Мессия мир ему говорит об этом. या नेकियों को Не думайте, что Всевышний Бог оставит без внимания ваши усилия. Вы являетесь семенем, которое посажено в землю десницей Всевышнего Бога. कि खुदा ने И Бог говорит, что это семя будет развиваться и превратиться в большое и могучее ветвистое дерево. ऐसा ईमान जो इसके साथ दुनिया की मलौनी नहीं और वो ईमान निफाक या बुज़दिली से आलूदा नहीं और वो ईमान इताअत के किसी दर्जे से महरूम नहीं। ऐसे लोग खुदा के पसंदीदा लोग हैं और खुदा फरमाता है कि वही हैं जिनका कदम सिद्क का कदम है। बस इस सिद्क के कदम पर हमें चलने की ज़रूरत है ताकि उन फतूहात के नज़ारे हम कर सकें जो हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के साथ वाबस्ता हैं, जो अल्लाह ताला ने आपके लिए Пусть Всевышний Аллах сделает каждого из нас цветущей ветвью дерева обетованного Мессии мир ему, и каждый из нас станет тем, кто поступает согласно чаяниям обетованного Мессии мир ему, बढ़ाने और बढ़ा и каждый из нас станет развивающимся в богобоязненности, и наши противники потерпят поражение. ये जमात आमीन। इसलिए कायम फरमाई है कि इस्लाम का दुनिया में बोलबाला हो और इस्लाम दुनिया में फैले और सब दीनों पर इस्लाम को गलबा हासिल हो। अल्लाह ताला ने हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम से ये वादा फरमाया है कि इस जमात ने बढ़ना है, फलना है और फूलना है और कोई दुनियावी ताकत उसे ख़त्म नहीं कर सकती। आप फरमाते हैं कि ये मत ख्याल करो कि खुदा तुम्हें ज़ाया कर देगा, ये मत ख्याल करो कि खुदा तुम्हें ज़ाया कर देगा। तुम खुदा के हाथ का एक बीज हो जो ज़मीन में बोया गया। खुदा फरमाता है कि ये बीज बढ़ेगा और फूलेगा और हर एक तरफ से इसकी शाखें निकलेंगी और एक बड़ा दरख्त हो जाएगा। अल्लाह ताला करे कि हम में से हर एक इस दरख्त की फलने फूलने वाली शाख बन जाए। После джума намаза я проведу заупокойную молитву в отсутствии тела покойного по уважаемому Малику Халиду Джавейду Сахибу, сыну уважаемого Малика Аюба Ахмада из Дольмиала, округа Чаквала. और सब्र और दुआ के साथ दुश्मन के हर हमले Малик Халид Джавед Сахиб умер в мечети Дольмиала по причине остановки сердца 12 декабря 2016 года в возрасте 69 лет. Инна лиляхи ва инна иляйхи руджун. इब्न मुकर्रम अल-कय्यम Согласно отчету, 12 декабря 2016 года, в день Мавлюда, 12 Рабиуль Аваль, противники организовали большой митинг против Ахмадията, 69 साल но изменили планы своего митинга и совершили нападение на Ахмадийскую мечеть в Дальмиала. जो चकवाल Когда они подошли к мечети, они начали выкрикивать ругательства, бросать камни и ломать ворота мечети. तफसीलात के मुताबिक Внутри мечети находились наши мусульмане Ахмади, 12 रबीउल अव्वल को मुखालफीन ने и одним из них был уважаемый Халид Сахиб. बड़ा जुलूस निकाला और बाकायदा मनसूबाबंदी के तहत По словам членов его семьи, у покойного никогда не болело сердце, हमला किया। अहमदिया मस्जिद и он никогда не принимал никаких лекарств. Перед тем, как он умер, он постоянно говорил: «Я не могу слышать таких оскорбительных слов в адрес обетованного Мессии мир ему». को तोड़ना शुरू किया। И от того, что он слышал эти слова, он потерял сознание. लोग भी थे, उनमें खालिद साहब भी शामिल थे। И поскольку мечеть окружили тысячи нападавших, Халида Сахиба не смогли отвезти в больницу, и, находясь в этом состоянии, Халид Джавед Сахиб умер. Инна лиляхи ва инна иляйхи руджун. तेरे इलाज रहे। Ахмадият пришел в его семью посредством его бабушки по отцу Маноби Сахибы. Она была внучкой сподвижника обетованного Мессии мир ему, तो इस्लाम के Малви Карам Дада Сахиба. खातिर गंदी और नापाक Он был одним из основателей Ахмадийской общины в Дольмияле. साथी बेहोश हो गए। В Пакистане есть закон, ограничивающий права мусульман Ахмади, поэтому в своих отчетах они пишут вместо слова «сподвижники» слово «товарищи». तिब्बी इमदाद के लिए ले जाया नहीं जा सका। Но те, кто передают мне эти отчеты, должны писать вместо «товарищи» «сподвижники» и вместо «Дом Аллаха» «мечеть» в соответствии с исламской терминологией. मानो भी साहिबा के जरिए Покойный был мусульманином Ахмади с рождения. हजरत मौलवी Он обладал очень высокой нравственностью,
сильно любил Ахмадийский халифат и всегда подчинялся Ахмадияту. Он регулярно совершал пятикратную молитву в мечети, совершал молитву тахаджуд и декламировал Коран громким голосом. 20 лет он прожил в Шардже, работая там. 20 лет назад он вернулся в Дальмиала. Он многие годы своей жизни провел в мечети, и он осуществлял свое служение в качестве охранника мечети и в других делах общины. Он сильно любил священный Коран. Он сделал так, чтобы его сын Субхан Аюб стал хафизом Корана, и сейчас он работает в качестве секретаря отдела по изучению Корана. И кроме этого, он принимал участие во многих других делах. Покойный оставил свою жену, уважаемую Азра Бегам, и 2 сыновей, Садлама Халида, живущего здесь, в Великобритании, и Хафиза Субхана Аюба, а также и 2 дочерей, Ниду Марьям и Хуиру Марьям. Пусть Всевышний Аллах возвысит покойного степенями в раю и сделает так, чтобы его дети продолжали его благие деяния. सुभान अयूब साहब को भी कुरान करवाया। मरहूम इस वक्त सेक्रेटरी तालीमुल कुरान की हैसियत से खिदमत की तौफीक पा रहे थे और इसके अलावा भी मुख्तलिफ हैसियतों से इनको जमात की खिदमत की तौफीक मिली। उस्मान गान में अहलिया मोहतरमा अज़रा बेगम साहिबा के अलावा 2 बेटे सलमान खालिद और यहाँ यूके में रहते हैं, और हाफिज़ सुभान अयूब और 2 बेटियाँ हैं, निदा मरियम और हिरा मरियम। ये सोगवार छोड़े हैं। अल्लाह ताला मरहूम की दर्जात बुलंद फरमाए और इनकी औलाद में भी ये नेकियां जारी फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.